Пассажиры автобусу южный Кошары звернулися до нашей студии, и их новий новый станционный сбор. гривні відтепер сплачують всі сплачивают все без вынятку, пассажиры. Она возила людей, ни одного билета, одну кондуктор, ни одного билета она не давала. Вот. Ну, она видит, что пенсионер сидит, да? Давайте удостоверение. Пенси... Пенсионер забыл удостоверение. Забыли? Давайте два рубля. Ей сказали, давай билеты тогда. А билетов не буду давать. Вот поставили теперь они куда поставили Ах, вы так, значит, бегайте на автостанции. Для нас это очень неудобство. Большие неудобства ходить на автостанцию и покупать. Для меня, например, это лишние метры. Тяжело сделать с больными ногами. А у нас в основном пенсионеры ездят в этом автобусе. А раньше мы по рублю платили, конечно, раньше было удобней без этого пенсионного, ой, без этого станционного сбора. Раньше было лучше, удобней. Сейчас мы не удивляемся, если дорожает каждый раз и каждый... Просто какой-то смешной такой вариант. Вы понимаете, значит, пенсионеры должны прийти здесь и заплатить пенсионный сбор. Ну, сделайте, пенсионер... что пенсионный рубль 50. И пусть ездят, как люди привыкли. От... Оттуда... Станційний збір при покупке квітків за проїзд є законною умовою, якщо автобус вирушає з автостанції. Два автобуси загального маршруту надає новий перевізник, і пільговики платитимуть в ньому виключно станційний збір. При відправленні з кінцевої остановки необхідно приобретати білет, тобто при приобретенні білету платиться станційний збір. З першого числа з автостанції вводяться два маршрути. Ну один маршрут, який відправляється. в 8.00 и 15.00. В дальнейшем, где-то в течение недели, маршрут на 15.00 будет скорректирован на 14.45 или 14.50, потому что это связано с отправлением 68-го маршрута, чтобы не было пересечения маршрутов. Маршрут южный, Кошары, дачный массив. В нем действует льгота, то есть пенсионеры на нем будут ездить только при уплате станционного сбора. Зміна перевізника та місця відправлення його автобусів стали головною причиною нововведень. Північ Транс надає тепер свої послуги автостанції для маршрутів Южний Кошари та Южне кладовище. Причому у договору і законом об автомобільному транспорті те, що відправлення от від автостанції Южного до дачі села Кошари». Следовательно, если автобус до дачного массива села Кошары будет отправляться, а он обязан отправляться с автобусной станции в городе Южном, то он подразумевает под, э, включение в себя и автостационного сбора. На сегодняшний день э, автостационный сбор э, составляет 1 гривну 50 копеек. Причем льготная категория пассажиров действительно имеет право на бесплатные перевозки. В бесплатные перевозки не включается автостационный сбор. Он в обязательном порядке плачет, выплачивается или оплачивается всеми пассажирами, которые желают осуществить перевозки в том либо ином направлении. Причем данная сумма 1 гривна 50, она распространяется на все виды перевозок. Повернутися з кошарських дач пасажири пільгових категорій можуть безкоштовно, запевняє керівництво автостанції, адже поки що на дачному масиві автостанція не передбачена, тому півтори гривні тільки в один бік для пільговиків.